Служба государственной безопасности Азербайджана доставила в страну и арестовала преступника, скрывавшегося за границей. В Сабаельском районном суде города Баку состоялось судебное заседание по избранию меры пресечения в виде ареста на основании ходатайства следователя и представления прокурора в отношении Наджимова Руслана Рафикоглу, задержанного по уголовному делу, расследуемому службой государственной безопасности. Установлено, что гражданин Азербайджанской республики Наджимов Руслан Рафикоглу 1987 года рождения, подозреваемый в совершении преступлений террористического характера в составе вооруженной группы, пытался скрыться на территории иностранного государства под чужим именем, говорится в сообщении. В результате комплекса оперативно-розыскных мероприятий, проведенных службой государственной безопасности, Руслан Наджимов был задержан за рубежом и 15 апреля 2025 года доставлен в Азербайджан для проведения следственных действий. Решением суда Руслан Наджимов приговорен к 4 месяцам предварительного заключения.